Так. Подписчики в комментариях пишут, что детился делся гребень. Я говорю, живой, здоровый, все нормально. Не, не, подожди, нет. стой, не, реально, ты вот реально скажешь, что реально не гребень? Нет, конечно, реально нет. Нет, все ровно, да? Все ровно, да, все классно. А что ты с дырями сделал? Блять, закрыл нахуй, короче, я вот был нахуй, он там сломанный ключ. Слышь, мне кажется, знаешь, что тебя погоняло не фест, а катастрофа. Ну, в натуре, ну, дети... Ты... А я вот этим ключиком, короче, подставлялся и закрывал нахуй эту дверь. Ты все теряешь, все, блядь, ломаешь, все да, это, что да. такое? Так, блядь, это Бозенька мне нахуй, наказал, блядь, что я сделаю? Типа, я не спецом, я пришел сегодня, вышел, купил... А, так, что за петухи сегодня к тебе приходили, поистине? А никто не приходил. Ты же говорил, что приходила тут Гоша. А, Гоша заходил, блядь. Вот того же так зашел и ушел. Я так а что, хуже не, не петух? не знаю. В смысле не знаю? У тебя же не было с ним интима? Или Конечно что? нет, нахуй не Никогда с этим интима у меня нахуй с мужчинами не было. Нет? Нет. Я по женщинам. Я понял. Я нормальный. и По каким женщинам? А тебе все дают нам.